и не вы нас возить не будем, а мы вам не дадим ездить. Це дуже погано, щоб до цього не надіяли. А ви не політичні а з вашого кармана, з вашого кармана. Тут всі висів питання з вашого кармана, шановні. Правильно, За то, правильно. Зайдіть, зайдіть в сесіонний зал, друг другу перерізайте горло, но працюйте. Правильно? Хочу, коллеги, сказать, мои дорогие местяне, это неправильно, что у нас в стране ввели вот эти по партийным спискам депутаты. У нас должны депутаты выбираться от территориальных округов. И тогда мне фиолетово, какой он партии. Я его буду спрашивать. Ты работаешь? Я за а вы еще раз вам скажу, Всі всі вы сделаете питання. в то они Все! Банки все просто імплементувати. я слово Вы знаете, что тут происходит? Я вам сейчас скажу. Они все хотят, ты должен поставить на колени сначала нашего мэра, да. а потом решать свои вопросы. Телепаты, хороши, и да. все остальное. Я в не не я не хотела сегодня выступать. Я не записывалась на выступление выносить. Выступление многих сегодняшних просто громадян. Мы не кучка, мы не кубка. И, конечно, это обидно слышать даже в середине. Стыдно говорить вообще как обращение к людям даже Хочу сказать, конечно же, в поддержку Шубиной. Моя фамилия Новикова, зовут меня Виктория. Я бывший депутат той каденции, депутат миской Рады. К моему сожалению, к моему сожалению, по новому закону Порошенко, многие люди тоже понимают, что да, я выбрала на округе, меня выбрали люди, но по закону Порошенко я депутатом не стала. Ну, не хватило мне 15 голосов зайти в каденцию. Но громада людей выбирала депутатов прежде всего для того, чтобы мы все боролись на выборах, занять это место, мы просто боролись, у каждого была. 12-15 кандидатов. Вот сидят депутаты с бывшей каденции, нынешней каденции. Мы все боролись, мы хотели стать депутатами. Задавайте задать вопрос. Для чего? Для того, чтобы работать на громаду места.